Здравствуйте, друзья! Очередной вопрос от подписчика канала. Никнейм Ломов. А скажи, пожалуйста, вот при нажатии педали сцепления появляется кастрюльный шум. Это маховик ведь? Заранее спасибо. Друзья, действительно, при выжимании педали сцепления, если появляется шум, похожий на кастрюльный шум, либо какие-то другие шумы, скорее всего, это двухмассовый маховик. Хотя не факт. Может быть также изношен выжимной подшипник по причине его выработки или уже отсутствия в нем специальной смазки. Но если вы решите заменить только выжимной подшипник, это как бы немножко нецелесообразно, потому что работа, можно сказать, глобальная. Это надо снимать коробку переключения передач и менять только один выжимной подшипник, а потом у вас износится также сцепление, диск сцепления, корзина сцепления, и вам опять надо будет снимать коробку передач. Поэтому есть смысл, в случае, если уже загудел выжимной подшипник, есть смысл заменить уже весь комплект сцепления. Также бывает кастрюльный шум такой, возникает нередкие случаи, это уже по причине, когда сцепление уже очень изношено, бывает, что и диск сцепления пополам просто лопается. В таком случае, конечно, уже, скорее всего, готовьтесь к тому, что вам нужно будет заменить и сам двухмассовый маховик вместе с комплектом сцепления, потому что уже получается диск сцепления, он уже тер по маховику, на маховике уже выработка на двухмассовом, поэтому лучше уже готовым быть к тому, что вам придется заменить также двухмассовый маховик. Следующее, что хочется сказать, это если у вас наоборот, когда вы отпустили педаль сцепления, у вас появляется шум, а когда выжимаете, он пропадает, это значит, что уже изношен первичный подшипник первичного вала механической коробки передач. Тогда надо смотреть коробку передач, менять подшипник. Ну, друзья, в общем, как-то так. Кто сталкивался с шумом при выжимании педали сцепления, напишите, пожалуйста. Давайте сделаем вместе YouTube еще более полезным для всех нас.